Здравствуйте! Сегодня наше занятие по программе Bluff Titler посвящено созданию анимации горящего камина. Давайте посмотрим пример анимации, который я сделал в процессе подготовки к этому уроку. Вот видите, картинка такого камина, и внутри горят дрова. Вот такую простенькую анимацию мы будем изготавливать сейчас с вами вместе. Закрываем эту анимацию. В качестве исходника я взял вот такую картинку камина. Вот сюда вовнутрь мы вставим дрова, и они у нас будут гореть. Кстати, картинка самих дров, вот она. Просто какие-то полежки на прозрачном фоне. Нам потребуется две программы. Программа Bluff Titler, в ней мы будем делать анимацию, и программа Macromedia Fireworks 8 для предварительной подготовки и также для сборки анимаций. Открываем программу Macromedia Fireworks 8. Открываем изображение нашего камина. Увеличиваем его несколько раз. Для чего я сейчас это все делаю? Я хочу вырезать среднюю часть этого камина. Итак, при помощи инструмента лассо я начинаю вырезать вот эту среднюю часть нашего камина. Сейчас у меня будут, конечно, грехи, вот, потому что я вырезаю, так сказать, спешу. Время нашего урока ограничено. В домашних условиях, в спокойной обстановке, конечно, все это можно сделать куда более четко, чем это делаю сейчас я. Итак, вот я вырезал вот такой кусочек. Теперь либо Backspace, либо через меню очищаем вот этот вырезанный кусочек нашего изображения. Теперь уменьшаем наше изображение. Вот видим вырезанный, так сказать, зев нашего камина. Обязательно нажать нужно указание, значит, указатель, инструмент указатель. Нажимаем на пустом месте не на изображение. Для чего? Для того, чтобы появился холст, то есть цвет холста. В данном случае цвет холста у нас прозрачный. Вот такая вот шашечки бело-серые. Сейчас я буду делать непонятные вещи. Сейчас я задам обязательно холст черного цвета. Для чего я это сделал? Сейчас я буду делать экспорт изображения вот этого камина с дыркой в середине. Если я сделаю холст вот такой вот, как он и был, прозрачный, то у меня край вот этой вот вырезанной дырки будут переходные пиксели от такого коричнево-рыжего в белый цвет. А мне нужно, чтобы белесой вот такой вот окантовки не было. Я поэтому выбираю цвет холста черный. Теперь у меня окантовка вот этого вот вырезанного зева должна быть темной. Итак, делаем мастер экспорта. Продолжить, продолжить. Выбираем GIF. Выбираем 256 цветов. И выбираем альфа-прозрачность. И делаем экспорт на рабочий стол, камин с дыркой. Все, выходим из нашего Fireworks 8. Вот мы получили вот такой камин с дыркой.
вы видите здесь белого цвета, на самом деле это просто прозрачный белый цвет обзывается прозрачным. Но если вы присмотритесь по краям, здесь у нас темные пиксели по краям. Вот то, чего я добивался, когда указал черный фон. Итак, теперь начнем изготовлять непосредственно анимашку. Запускаем программу BlueTiddler. Указываем, что это новый проект. Убираем ненужный текст. Теперь настраиваем проект. Посмотрим продолжительность проекта. 3 секунды. Это меня устраивает. Теперь настройка разрешения проекта у нас будет 600 на 514. Это размер нашего камина. Вот такое окошечко у нас будет в качестве анимации. Приступаем к изготовлению нашей анимации. Добавить новый слой, слой изображения, и берем камин с дыркой. Вот он, камин с дыркой. Переходим на размер. Указываем размер 1.32. И здесь второй тоже один размер. .32. Вот теперь у нас камин с дыркой стал, по всему экрану растянулся. Теперь нужно сюда вложить дрова. Добавляем слой изображения дрова. Бум! О, какие у нас здоровые дрова. Давайте перейдем на размер дров и их уменьшим. 0.2. Здесь тоже 0.2. И третий обязательно тоже нужно сделать 0.2. Обязательно, чтобы дрова уменьшились пропорционально. Теперь с размера дров переходим обязательно на положение. Не забудьте это сделать. Теперь вот эти дрова можно перемещать. И вот я эти дрова положу вот пока сейчас так. Теперь давайте подожгем эти дрова. Как это сделать? Очень просто. Любой объект, который есть на BlueTiddler, можно прикрепить к нему. Итак, текущий слой у нас дрова. Прикрепить к текущему слою частицы. И выбираем частицы пламени. И вот у нас загорелось пламя. Смотрите. Видите, как горит пламя. Но оно почему-то у нас горит не внутри камина, а снаружи. Почему? Да все очень просто. И сам камин у нас по умолчанию располагался на расстоянии 400. И дрова у нас располагаются на расстоянии 400. Давайте их засунем подальше в камин. Итак, 430. Ага, немножко подальше. 440. Уже наполовину вошли в камин. 450. И вот, когда я набрал 450 расстояние, у меня наши дрова оказались внутри камина. И вот мы их видим через вот эту самую дырку, которую мы вырезали. Так, давайте сделаем так, чтобы было видно дрова, а то здесь только видно одно пламя. Итак, переходим на частицы. Эти частицы сейчас мы будем изменять размер эффекта и уменьшать его. Вот теперь нам уже видно дрова. Переходим на вариации, увеличим длину, размер пламени. Вот так. Давайте еще скорость частиц немножко замедлим. Вот так. И еще раз на размер эффекта. Давайте вот так мы сделаем.
побольше. Вот. Ну вот, я думаю, этого вполне достаточно. Вот такие у нас будут пышущие, пылающие дрова. Переходим, вместо частиц выбираем дрова. Вот мы их можем двигать внутри нашего камина. Давайте их отодвинем в сторонку. Но мы видим, что зев камина у нас черный. Это просто видно на, так сказать, фон, который нам по умолчанию дает BlueTiddler. Черный фон. Как же сделать нам внутренность камина? Да очень просто. Мы берем еще одно изображение того самого камина, но только без дырки. И вот мы его вставили сюда. Да, но только он нам и пламя погасил, вот, и меньше размером. Почему? Потому что по умолчанию он стоит на расстоянии 400, а пламя, если вы вспомните, у нас на расстоянии 450. Поэтому если я возьму и поставлю 455, то у меня изображение вот того самого камина без дырочки, вот, будет как раз далеко. У нас видно и пламя пошло здесь сбоку, и вот тот самый камин. Но только почему-то он размером маленький. Почему? А потому что он у нас далеко, на расстоянии 455. Чтобы его сделать нормального размера, давайте перейдем на размер и укажем размер 1.7 и еще раз 1.7. И вот теперь у нас нужного размера стал там камин. Обязательно, вот как только поставили размер, перейдите на положение. И вот теперь можно двигать тот камин, который сзади. И нужно просто подобрать правильно. Вот примерно так я сделаю. Значит, размещение камина того самого сзади. Теперь видно заднюю часть камина, тыльную часть. Переходим на дрова. Вытягиваем дрова. Вот видите, можно увидать заднюю часть камина, боковую стенку. И вот мы разместим где-то вот так наши дрова, чтобы они могли спокойно гореть внутри нашего камина. Все. В принципе, мы готовы сделать анимацию. Итак, на рабочем столе создаем папочку с названием 1.1.1 и делаем экспорт анимации. Пронумерованные кадры, 10 кадров в секунду. ОК. Выбираем рабочий стол, папочку 1.1.1. Указываем, что у нас будут здесь кадры JPEG. И с названием нолик. Сохранить. Пошел просчет нашей анимации. Все, 30 кадров сделано, 6 мегабайт всего. Закрыть. Прикрываем наш BlueTiddler. Давайте посмотрим, что у нас получилось в папочке 1.1.1. У нас здесь 30 кадров, пронумерованных нашей анимации камина. Все. Теперь осталось только собрать эту анимацию. Запускаем программу Macromedia ForWorks 8. Открываем. На рабочем столе папочку 1.1.1. Выбираем все 30 кадров. Указываем, что это одна общая анимация. Открыли ее. Выделяем все кадры. И задержку ставим 10. Потому что у нас 10 кадров в секунду. И каждый кадр у нас должен быть со скоростью проходить 10 миллисекунд. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Вот так у нас работает
анимация, которую мы сейчас сделали. Останавливаем, переходим на первый кадр и делаем экспорт анимации. Выбираем 256 цветов и делаем экспорт. И обзываем анимашку 222 на рабочий стол. Все. Выходим. Вот мы получили анимашку. Давайте посмотрим, что мы получили. Вот такой пылающий камин. Результат наших трудов. Ну что ж, я думаю, это занятие поможет вам делать интересные анимации. Спасибо за внимание. До свидания.